Луганщина, мій рідний край, люблю тебе, як пташка небо. За красу твою я все віддам, нічого кращого не треба. Ти найдорожча в цілім світі, бо тут почався мій політ. Твоя краса мене зростила, відкрила двері в цілий світ. Візьму я фарби, намалюю, лисичу балку над дінцем, у небі сонця, жовте коло. Чи бачив краще ти за це, а ось дінця блакитна стрічка і терекони вдалині. Чи є у світі краща річка, ніж та, де вчився плавать ти? Бажаю я тобі, мій краю, зростити ще багато поколінь де я не буду, там згадаю тебе чарівний краю мій. Любимий город пахне детством, коли по лужам босиком Я рос на улице Свердлова, а танцевать ходил на дым. Есть две Одессы, два Ростова, а ли сейчас всегда один. Я сегодня пришла в детский сад и увидела, что в нашу группу залетел вот такой шар. И с вот таким необычным письмом. Хотите его прочитать? Да. Тогда приготовьте свои ушки и слушайте внимательно. Здравствуйте, юные лисичане! Я много-много летал по свету! Пишет вам шарик, и видел много разных стран и городов, и мне посчастливилось попасть в ваш город. Он мне очень понравился, и я хотел бы... Вместе с вами отправиться путешествовать во времени, чтобы узнать про город и настоящее, и будущее, и прошлое. Ребята, мы поможем шарику путешествовать? Да. Поможем? Хорошо. А сейчас нам Матвейчик расскажет, что же такое прошлое, будущее. И настоящее. А мы все тихонечко послушаем. Пожалуйста, Матвей. Прошлое – это то, что было. И никакая медицина все обратно не вернет. Время лишь вперед идет. То, что увидим мы сейчас – настоящее у нас. Будущее – это то, что будет. Его не знают, люди. Послушайте задание. Вам нужно найти флаг Украины, герб Украины и герб нашего города. Там у вас лежат различные картиночки. Разлетелись наши памятники. Давайте попробуем выложить их на стол и из частей собрать целое. Вашим корреспондентам. Что нужно сделать, чтобы наш город был богатым, чтобы он расцветал? этого делать? Нужно кого-то. Ну... Я думаю, что надо убрать весь мусор, чтобы было много фруктов, продуктов. Еще нужно задеть цветочки. Мы наш шарик сегодня выпустим на прогулке и пусть он летит дальше, рассказывает про наш замечательный город Лисичанск. На кости металл, кирпик у Да и знайшов что, пшеничный полосок Украяет грудь. eu